Всем привет! Вы на канале Будни Коника, и сегодня у нас будет вот такая вот распаковочка. Я заказала машинку для стрижки собак, вот таких животных, типа, там тоже подходит, типа, для лошадей эта машинка. Будем проверять. Так. Она также работает для лошадей и все вот именно для животных. Ну вот, мы открыли ее. Так. Ну, чуть-чуть у меня все слетело. Ну, вот так все выглядит. Там в комплекте шла насадка на 3 миллиметра. Вот она вот так вот выглядит. На 12 как раз. Вот здесь вот написано, на сколько миллиметров. Вот. На сколько миллиметров насадка. На 9 миллиметров. На 6 миллиметров. Получается, вот все так выглядит. Провод. А провод, кстати, вот здесь с вот таким вот USB, я не знаю, как это называется. И сама... еще здесь шла кисточка вот специально, чтобы, допустим, ухаживать за машинкой. Так. Пока положу все насадки, все вот это вот, чтобы не потерять. И вот сама машинка идет. Так, открываю. Она вот здесь вот запечатана. Сейчас мы ее открываем. Так, она работает. Допустим, прикрепим на 3 миллиметра. Все, я разобралась, как прикреплять. Вот как раз таки вот здесь вот. Вот так она, вот это вот все вот так выглядит. Получается, вот здесь специальные маленькие штучки, в которые надо попасть. Ну, сейчас мы пойдем стричь моего коня. Пойдем стричь гриву заодно, посмотрим, как она работает и что вообще. У нас чуть-чуть похолодало. Ну, вот так. Оствинд. Оствинд. Так, опа. Оствинд. Вот, в принципе. Работает бесшумно. Ну, конечно, неудобно брить